Всем привет! В прошлой серии мы остановились вот на Лиманске у наемников. Сейчас нам уничтожить долговцев и забрать подозванных. Нужно миссию. Вот. Это нам дал главарь наемников. Еще у нас есть миссия найти какую-нибудь ценную информацию. Да, это ж надо выдумать. Против нас рыпаться. У нас разговор короткий, правила простые. Информация. Ну сейчас поищем, попробуем, может что интересного найдем. Они заядлые алкаши. Вот. Водка и колбаса у них. Наемники. Как они еще так ровно стреляют. О, вот откуда мы выбежали. Это подвал наш. Ага. Вот так вот. Хочешь вернуться в 2048, я тебя не пускают. Ладно. Сейчас мы уже найдем чего ценного. Ой-ой-ой, понятно, фонит сильно. Так. Может, у тебя есть что? А у тебя колбаса есть, больше нету. Так. Где же у них информацию-то найти? Так, если вот миссию взять, найти информацию. Так, данные какие-то. О. Так, ну... Сейчас мы узнаем, попробуем поговорить с тобой. Ладно, ты со мной не хочешь говорить. Может ты? Ну ладно. Что-то какие-то неразговорчивые. Да пошли они все, шакалы они, товарищи. Веры никому. Патроны. Нафиг они мне нужны, эти патроны. Так, мы от радиации избавились. Так, ладно. Пойдем убивать долговцев. Опять облучился, да что за фигня? Что я должен убивать? Я что, наемником нанимался работать? Я всего лишь военный. Так, опа.
Ну тогда всех их поубиваем. Ну там комиссия еще нужна для одиночка попросил убить. Так, а тут хорошо, тут светло. Оружие за спину. Придется, ребята. Ай-яй-яй-яй. Они сейчас сами придут. Долговцы опасные ребята. А что с мышкой? Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Сейчас мы с них аптечек соберем-то. Ага, вон последний, я видел. Ё-моё! Перезарядка. Пацаны, да вы мощные. Сейчас мы все уладим. Информация. Ну сейчас мы их обыщем.
и тех поубиваем сейчас. Мне эти патроны пока не нужны. Так, сейчас мы бьем это долговца сразу. Всех побиваем. Раз и говорят, что они хорошие люди, нужно с этим что-то сделать. Так, тут где-то собачка была. Точно не помню где, но помню, что была. А, вот она. Хей. По тропинке пойдем. Прогулочным шагом. Это же парк, нужно здесь наслаждаться каждым моментом. Спокойно идти. Так. Ну раз такая делюга пошла, то нужно решать проблемы с долговцами. Чем мы сейчас и займемся? Так. Вот автомат. Так, вот они ходят, уже их видно. Они нам друзья. Но это пока. Ну, пацаны, у вас тут что-то много. Ой-ой-ой, пацаны. Принимай гранату. А ё-моё, какая граната, пацаны. Так еле бегаю. Ну, сейчас мы все порешаем, сейчас. На дальних расстояниях уничтожены. О, я же сказал, порешаем. А так вы, близи, крутые бойцы. Оп, ты куда пришел? Я тебя заметил. Нифига себе, далеко ты так идешь? А ё-моё. Нужно прицел оптический, это не дело. Все, откинулся. Еще один откинулся, так, сохраняемся. Так, один, опа.
Куда ты направляешься? А, вот. Все. Блин. Я такой же. Так. Саня, что с вами случилось? Вы что заболели? Опа, вот это косяк. Ау, хуже. Что делать-то? Да. Закусить нужно. Нафиг мне подствольник. Вот он, какой нехороший человек, артефакт украл. Ну ладно. Сейчас мы отнесем артефакт. Мы же добрые люди. Да. Еще нам что-то нужно сделать с перевесом. Но то это не дело. Так вот бегать. О, у вас тут здорово, брат. Костра. Долго ведь убит, вот держи артефакт, ты просил. Ну ты молоток, отлично поработал, спасибо. Не понял, это все, ты ничего не даешь мне в награду. За что тебе награду давай? За убийство невинного человека? Я тебе ерунду наплел, что этот жмур мне артефакт забрал. Артефакт он получил совершенно незаслуженно. Вот сейчас-то как раз ему не свезло, а мне сверзло. Артефакт теперь у меня. Ты как наивная девочка купился на мой бред и сделал все как по маслу. Все, кончаем болтовню, проваливай давай. Ну и вали отсюда, сопля, не можешь помочь товарищу. Значит, уходи, других найду, кто готов. Вот это ты нехорошо сделал. По лицу видно, лицо жжёжек криминальное. Легкой дороги! Блюдо. Так, мне нужно поторговать. С тобой можно поторговать? В этой обузе, которая передо мной. Он мать и родину продаст. Никогда не доверяй таким людям. Я как не собираюсь. Ходил к аномалиям, я ему свой ствол одолжил. Так этот лодырь взял, да потерял его. Другой раз, говорят, у долго свой ящик седой украл. В общем, ничего хорошего. Да бред какой-то. Этому бездельнику нельзя доверять никогда. Вот животное. Хорошо, что ты сказал. Теперь у меня будет веский повод его убить. Просто бы поторговать можно? Можно. Я тут вспомнил вот. Заныкал сталкер на дереве хабар. Ну и как-то вечером решил проверить, как там что, все ли в целости. Ну и надо же, сидит кто-то там, шуршит, ноги босые свисают.
Сталкер подкрадывается и цап того, что на дереве сидит крепко между ног. И строго так: «Колись, падла, кто такой? Из какой группировки?» В ответ тишина. Ну, сталкер еще сильнее нажал. «Кто такой?» — спрашиваю. Тот опять молчит. Ну, рассердился сталкер. Сдавил так, что прям по руке потекло. «Слышишь, скотина, я сейчас вообще оторву все!» Отвечай, кто такой, быстро! А сверху такой сиплый, слабый голос. «Контролер я!» «А какого молчал, сволочь? Так я же не мой!» Так, ладно. Вернемся за награду. О, тайники. Нормально, вот это уже хорошо, это мне нравится. А сталкер долго в себе зря возьму. Погорячился, с кем не бывает. Нехорошо получилось. Но этих-то наказать нужно было. С этим-то нормально. Как теперь на меня другие люди будут смотреть. Так, обратно в Лиманск. Передать или КПК. Ну там все нормально. Я не обижаюсь. Сохранимся на всякий случай. Ё-моё, что здесь как-то мутно? Не нравится мне уже это. Походу мутная какая-то. Что-то здесь нечисто. Так, раз, два, три, вау! Понимаю, конечно, мертвый город, но обстановка не до такой же степени мертвая. Пар живых человек есть, стопой один. А, вон он в окне смотрит. И тут сейчас меня, наверное, невинных сталкеров убило. Это не их посылка была. Короче, верить никому нельзя. Нужно было их валить в самом начале, ну ладно. Вот, держи подозвоновца. Все убиты. Благодарю тебя, военный, держи награду, ты сильно нам помог. Теперь, когда предатели мертвы, мы можем спокойно собирать свои манатки и уходить. Оставайся здесь небезопасно. Нет, тебе пора вопрос. Ну, никаких разговоров, ё-моё. Так. Ну вот и все. Теперь нужно ждать вестей от Востяка. Так. О, можно за тайником сходить. Против нас рыбаться. Ну сколько тут вообще локаций? Короткий, правила простые. Отдаешь хабар, живи. Не отдаешь, не О, возьми. ну тут так локация еще приличненько. Черт, те надолго запомнит. Так, ну сходим сейчас за тайником. Так. Нам нужно во двор. Ё-моё. Так. А вот и собака. Где это паскуда есть? Смотреть не думала. Я что, зря патроны трачу? Где ты есть? Ох ты! Собака дикая.
Где ты есть, паскуда? Я тебя слышу. Все. Паскуда. А. Ух ты, что они мне дали? Ну ладно, подожди. Все, я понял. А, сюда пройти нельзя. Печально. Ладно. Станик забрали. Теперь нужно ждать вести лесника. Да неохота мне болтать. Иди с командиром говори. Неразговорчивые какие-то. Сейчас патроны возьмем. Все будет нормально. Думаю, за 2 дня управимся. Там делов-то всего ничего. Ух ты, какой мне артефакт дали. Ё-моё. Теперь бы мне какой-нибудь артефакт, чтобы радиацию минус давал. Все было замечательно. Все. Я-то сталкер добрый. Решил помочь человеку. Он гнидой оказался. А тут мини могут быть, кстати. Я как-то полез. Не подумал. А тут тайник и радиация. У нас есть очень действенный препарат в мензурке. Идем в рыжий лес. Так, Потвара. Нас по-любому должен сдать. Ты. Странно. Ё-моё, сейчас нужно, через некоторое время нужно навестить его. У вас некоторое время прошло, можно и навестить его. Так, господи. Давай, братан. Все с тобой печально.
вроде военный, а вроде нифига не военный. Доходяга какой-то. Ну ладно. Зато с автомата стреляешь хорошо. Это благодаря мне. Что они? Мощника выгнали фланер или нет? Проходит несколько дней, один сталкер приходит. Честным людям мое почтение. Слышите, а вы мне что, колеса заменили, да? Просто очечки поправил, и ему так осторожно. А почему вы вдруг решили, что препарат был заменен? А сталкер, так это, я когда раньше таблетки в лужу выкидывал, они тонули. А сейчас... Сам поговорим с лесником. Ух ты, чё у тебя с окнами, братан? Ты бы поменьше пил. Что ли? То глянь, окна зеленые. Случайным. Поговорим. Но продавать их, конечно, не буду. Гранаты, хвосты продадим. И все. Не забывай старика. Не забуду, не волнуйся. Я к тебе еще не раз вернусь. Ой. Здорово, живая душа. Ну, здорово. Ты как меня увидел через стену. О, препараты. О, колбаса. Замечательно. А тут граната нету. Так. Одни как разбойничали, так и разбойничали. Кушать захотел. Так. Ух ты, костерок какая. Ты чё, суициднулся, братан? Да. Нельзя было тебя одного здесь оставлять. Я понимаю, что друзья, там вся фигня, ты их оставил. Ё-моё. Но это не... Нифига нету, что ли, в ящиках. Ё-моё. Ну... Отнесем сейчас КПК. Честным людям. А куда его отдать-то? Держись, удачи! Молодец! Опять сапожище хреновые подсунули. Что у них совести совсем нет у этих. За неделю подошве гоплык. Ладно. Может, ты что можешь, а? Эй, ё-моё. Бубу.
Нехорошо получилось, пацаны, нехорошо. Как нехорошо. Ну, ничего уже не исправишь. Нужно поспать. Такая вот серия получилась. На этом мы закончим.